Здравствуйте! Сегодня я вам расскажу, как вытащить процессор из системного блока. На примере будет использован системный блок Intel Celeron. Процессор в нем стоит 2,8 частота. Материнская плата гигабайт. Старенький системный блок, который не жалко выбросить в принципе. Так, системный блок спереди расположено у нас, значит, входы под USB, аудио, вход и микрофон. Также тут имеется до сих пор еще под дискеты дисковод. Ну и кнопка включения-выключения. Так, здесь у нас имеется материнская плата с блоком питания и жестким диском. Если вставить оперативную память, то в принципе этот компьютер можно запустить. Итак, процессор у нас установлен вот под этим кулером. Вот, и мы сейчас будем его соответственно доставать. Итак, чтобы достать процессор, нам надо открутить вот эти вот пластмасски. Их 4 штуки. Здесь вот располагается оперативная память. Опа. Мы отвернули пластмасски. И теперь можно достать наш долгожданный процессор. Также можно рассмотреть, если присмотреться, модель материнской платы. Итак, вот мы оторвали, грубо говоря, вентилятор от процессора, охлаждающий элемент, термопаста засохшая старая. Итак, вот у нас сам процессор. Чтобы его вытащить, надо вот этот вот так вот как говорится, чтобы он отскочил. Эту отжать. И вот он. У нас, собственно говоря, процессор на таких вот, как говорится, точках соприкосновения с усиками. Процессор Intel Celeron, одноядерный, более-менее подходящий под офисные приложения, но сейчас он уже слабоватый на данный момент. Но тем не менее, даже можно в Counter-Strike играть. Здесь располагался 1 гигабайт оперативной памяти, 128 мегабайт видеопамяти. Видеопамять здесь встроенная. Шли игры такие как Counter-Strike, GTA Vice City. Ну и самые простецкие, там NFS Underground, самая первая. Вот. Ну, можно, конечно, Денди игры поиграть, но нет в этом смысла. Вот он сам процессор, как видите, который сейчас ничего не стоит. А раньше когда-то он был очень мощным, несмотря на то, что это Celeron. Итак, рассказываю подробно. У каждого процессора есть вот здесь вот в уголке такая засечка, которая направляет, как его вставлять. А вот здесь вот есть тоже уголок. То есть мы его вот так вот ставим. Так вот ставим. Здесь, по идее, надо налить термопасты, чтобы передавалось тепло. Вот мы его поставили. Он зафиксировался. Мы его зажали. Хоп. Зафиксировали. И далее мы поставили вот этот данный вентилятор.
По идее, надо использовать отвертку для большего удобства. Но мы не ищем легких путей и закручиваем все пальцами. В принципе, он не держится, чего и следовало ожидать. Но это не важно. Главное, что мы нашли всю причину того, как нам достать этот процессор. Вот. Ну и все. Спасибо за внимание. Подписывайтесь на мой канал. Ставьте пальцы вверх. Если надо кому-то этот системный блок, я могу отправить наложенным платежом в любой город за ваши деньги. Он старый и никому не нужный системник, но корпус в принципе может пригодиться для новых запчастей.